Алушинский район. Продажа квартиры. 53 квадратных метра. Такая вот квартира. 15 этаж. Квартира видовая с панорамным видом на горы. 53 квадратных метра. 5,6 высота потолков. Можно делать квартиру двухъярусную. Вот такая вот квартира. Вот так вот выглядит. Вот. Вот так вот. Сейчас, подожди, я сниму. Вот такая вот квартира. Вот так вот выглядит все. Элитный дом. Продает квартиру Крымское агентство недвижимости «Сокол». Звоните.